أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Субхану ва Тааля в Коране, обращаясь к нам, говорит: «Ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шай'ан». То есть поклоняйтесь только Аллаху и не предавайте Ему сотоварища. Аллах Субхану ва Тааля в Коране прежде чем объяснить это, говорит: «Вама халактуль джинна валь инс илля лиябудун». То есть я создал и джиннов, и людей только для того, чтобы они мне поклонялись. И вот этим вторым аятом, которым мы сейчас прочли, «Ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шай'ан», он дополняет, говоря, что я создал вас для поклонения, так поклоняйтесь и не предавайте мне сотоварищей. Аллах един, и Он всему миру властелин. И этому миру, и ахирату властелин. Он был изначально, он будет вечно. Нету начала у него и нету конца. Нету того определения времени, которое мы подразумеваем в своих мыслях или в своих знаниях. В то же время Аллах Субхану ва Тааля не нуждающийся ни в чем. Он говорит в своих аятах, в своих сурах: «А'уду биллахи минаш шайтанир раджим, куль хуа Аллаху ахад». Скажи, он Мухаммад, он един, Аллаху самад, он не нуждается ни в чем, он не нуждается ни в пропитании, он не нуждается в жизни, он не нуждается во всем том, в чем нуждается его творение. Лям ялид ва лям юляд, он не рожден и не родил никого. Некоторые приписывают ему дочь или сыновей, говорит Аллах Субхану ва Тааля в Коране. Но зачем ему дочери или сыновья? Некоторые говорят, что все ангелы – это его дочери, а некоторые пророки – это его сыновья. Но Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит: зачем мне дети, когда я не нуждаюсь в женщине, в паре своей. То есть Аллах Субхану ва Тааля един, и Он ни в чем не нуждается. Он не нуждается в паре, Он не нуждается в достатке, Он ни в чем не нуждается. Невозможно сравнить его ни с чем. Ни с чем. Ширк. Есть разные виды ширка. Первый же, конечно, это самый страшный, это идолопоклонство, язычество. То есть человек изобретает, создает своими руками какое-то скульптуру или какое-то творение, или какое-то изваяние, или что, и начинает поклоняться тому, что он создал своими руками. Идол. Он придумывает себе идола. Это очень опасно. То есть нужно быть осторожным в этом смысле. То есть любое то, что человек выдумывает и в виде своего идола и начинает поклоняться этому, это уже предавание сотоварища Аллаху. Были в истории в Коране, мы видим, как история с пророком Ибрахимом, алейхиссалям, когда его отец был скульптор, который создавал идолов и продавал на базаре. И видели тех людей, которые уже во время пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, мы видели это в Коране, вычитывали это в Коране, это всем известно. Уже идолопоклонники во время Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, они говорили, что вот эти идолы, которые у нас есть, Яук, или Яус, или там другие, они просто нам помогают приблизиться к Аллаху. Да, мы верим в Аллаха, но они дают нам возможность приблизиться к Аллаху. И они начали поклоняться этим идолам. Наср, Яук, Яус, Наср. Некоторые начали поклоняться своему нафсу.
самое страшное для моей уммы, говорит Мухаммад ﷺ, это ширкуль хафы. Самое то, что я боюсь для своей уммы, это ширкуль хафы. Что же такое ширкуль хафы? Это показуха. Выполнять какие-то религиозные действия ради того, чтобы кто-то тебя увидел и похвалил. Или выполнять свои религиозные действия, поклонения для того, чтобы как-то отличиться от других. Мухаммад ﷺ говорит по этому поводу: будут некоторые люди из моей уммы, которые будут поклоняться Аллаху, и ты будешь стоять рядом с ними и будешь рассматривать их поклонение и увидишь, что они так страстно поклоняются Аллаху, и подумаешь про себя: как же я далек от них, я даже треть того, что они исполняют, не могу исполнить, подумаешь ты. Но знаете, говорит Мухаммад ﷺ, эти люди очень опасные. Они вылетят из ислама так же, как стрела вылетает из лука. Клянусь своим Творцом, говорит Мухаммад ﷺ, стрела может вернуться обратно в лук, но эти люди, они, если вылетают из ислама, они уже обратно не возвращаются. Кто они такие? Это те, которые исполняют свои религиозные предписания для того, чтобы показать другим, как они исполняют. Это не лицемеры, это не мунафики. Они действительно преданы, они действительно верят в Аллаха, но совершают свои действия ради показухи. Сегодня мы можем увидеть иногда в мечетях, когда некоторые люди, кое-как научившись тахарату или кое-как научившись намазу, вычитав несколько аятов или хадисов, становятся, встают и начинают читать намаз, и весь джамаат, все люди смотрят, и как-то он что-то добавляет, что-то не так читает. И когда к нему обращаются, он говорит: вот так нужно читать. Это тоже скрытый ширк. Это тоже показуха. Он пришел с намерением не поклоняться Аллаху, а с намерением для того, чтобы исправить вот этот, в кавычках, заблудший джамаат. То, что мы, Ахль-Сунна валь-Джамаат, последователи 4 мазхабов, очень сильно обращаем на это внимание, на понятие ширка. Ни в коем случае не должно быть ширка. Мы ни в коем случае не должны приближаться к ширку, к предаванию сотоварища Аллаху. Опять-таки появились такие люди, которые говорят, что даже дошли до того, что если человек совершит зиярат могилу пророка Мухаммада ﷺ и даст ему приветствие, скажет: ассаляту вассаляму алейка я Расулюллах, и помолится Аллаху около этой могилы. И люди дошли до того, некоторые говорят, что он, то есть Мухаммад ﷺ в данном случае, стал как идол. И эти, те, которые обращаются около его могилы, стали язычниками. В данном случае они приводят те аяты, которые были ниспосланы для язычников Мекки, которые создали своими руками идолов и поклонялись, совершали саджда этим идолам. Но мусульмане, когда идут и обращаются с мольбой к Аллаху около могилы пророка, это две разные вещи. То есть это ни в коем случае не предавание сотоварища Аллаху. Потому что пророк Мухаммад ﷺ, он любимейший из всех пророков, любимейший Аллаха. Аль-Хабибуллах, Аль-Хабиб, Хабибуллах. То есть он тот, который невозможно сравнить ни с кем. Перед Аллахом
самый дорогой из рода человеческого. Милости Аллаха неограничены. Аллах Субхану ва Тааля не спосылает нам свою милость. Если мы эту милость воспринимаем не как от Аллаха, а как от другого существа, в данном случае мы тоже как бы встаем на путь того, что приблизит к предаванию сотоварища Аллаху. Милости Аллаха безграничны, как мы сказали. Аллах Субхану ва Тааля не спосылает свою милость. Он, как мы знаем, у Аллаха существует, как рассказал пророк Мухаммад, что у Аллаха есть 100 милостей. Одной своей милостью Он создал весь этот мир и все то, что нас ожидает в загробной жизни. Одной своей милостью. Но остальные 99 милостей ожидают истинно уверовавшего человека, который был богобоязнен, ожидает его в раю. Остальные 99 милостей. Одной милости мы видим, что одной своей милостью Аллах Субхану ва Тааля создал то, что мы не можем вместить в свой разум. Так что же будет из остальных 99 милостей? И когда Аллах Субхану ва Тааля говорит, что когда читается Коран, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Когда читается Коран, прислушайтесь и замрите. Может быть, в это время вам не спосылается милость Аллаха. То есть в это время ангелы записывают ваше имя в список, вносят в список тех, которые попадут в рай. В список тех, на которых не спошлется милость Аллаха. Или же Аллах Субхану ва Тааля, обращаясь, говорит, что те, которые уверовали, выстаиваете молитвы. Выстаиваете молитвы, может быть, на вас не спошлется милость Аллаха. Опять-таки обращается в Коране, что когда вы благословляете пророка Мухаммада, знаете, что на вас не сходит милость Аллаха. Ни в коем случае нельзя предавать сотоварищей не только Аллаху, но и пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям. Единственный пророк в это время, Мухаммад, саллаллаху, тот, который называется печатью всех пророков. Да, мы воспринимаем всех пророков, верим в них, но последний пророк, который закончил пророчество и неспосылание пророчества, и неспосылание Слова Божьего, это Мухаммад, саллаллаху. То же самое нельзя предавать сотоварищей книги Аллаха. Книга Аллаха, Коран, величайшая книга. Да, мы верим во все остальные книги, что это божественные книги, но последняя книга, которая вобрала в себя всю информацию человеческой цивилизации от Адама и заканчивая пророком Мухаммадом, саллаллаху, это книга Коран. И мы не можем говорить, что кроме Корана существует еще какая-то книга, и вычитывать из какой-то еще другой книги и признавать эту книгу божественной. Существует Коран. Аллах Субхану ва Тааля удерживает нас от этого зла ширка. И Мухаммад, саллаллаху, объясняет нам, что такое ширк. Ширк – это не только идолопоклонничество. Ширк, прежде всего, это удержание своего нафса. Если человек изберет свой нафс своим идолом, это хуже всего. Мы видим таких высокомерных, которые пошли по стопам сатаны и шайтана. Сатана тоже поклонился своему нафсу. Он стал высокомерным. Аба вастакбара ва кана миналь кафирин. Он отвернулся от Аллаха, стал высокомерным, возгордился. И что стало с ним? Стал кафиром. То есть Аллах Субхану ва Тааля и здесь нас предупреждает. Ширк – величайшее зло. Но если вы совершили ширк, то
то есть предали сотоварищи Аллаху, то если вы покаялись истинным покаянием, тавбатан насух, то и в данном случае Аллах Субхану ва Тааля, Он величайший, Он прощающий, Он простит, иншаллах Тааля. Раббана, атина фид дунья хасаната, ва фил ахирати хасаната, ва кина азабан нар. Аллаху акбар.